Налетел холодный ветер через северный туннель, до рассвета марафетил неприступную метель. Та резвится и хохочет, наморочила беду, будто с небом слиться хочет, замерзая на ходу. Снежной мглою залепила золотые фонари, вероломная пленила свет от утренней зари. Перешла мою дорогу белокрылая сова, унесла в свою берлогу все ненужные слова, будто ветром разметала теплоту моей любви. Наплясалась и устала, уступила визави.